Ясный зимний полдень. Мороз крепок, трещит. И у Наденьки, которая держит меня под руку, покрываются серебристым инеем кудри на висках. Мы стоим на высокой горе. От наших ног до самой земли тянется покатая плоскость, в которую солнце глядится, как в зеркало. Возле нас маленькие санки, обитые ярко-красным сукном. Съедемте вниз, умоляю я. Один только раз, но Наденька боится. Все пространство от ее маленьких калош до конца ледяной горы кажется ей страшной, неизмеримо глубокой пропастью. Я сажаю ее бледную, дрожащую в санки, обхватываю рукой и вместе с ней низвергаюсь в бездну. Санки летят, как пуля. Рассекаемый воздух бьет в лицо, ревет, свистит в ушах. От напора ветра нет сил дышать. Еще мгновение, кажется, мы погибнем. Я люблю вас, Наденька, говорю я в полголоса. Наденька? Не жива? Ты не мертва? Ни за что в другой раз не поеду, говорит она, глядя на меня широкими, полными ужаса глазами. Немного погодя, она приходит в себя и вопросительно заглядывает мне в глаза. Я ли сказал те четыре слова? Или они только послышались ей в шуме вихря? Загадка не дает ей покою. Были сказаны те слова или нет? Да или нет? Нет, ну да или нет? Это вопрос очень важный. Да он самый важный на свете. Я вижу, что ей нужно что-то сказать, о чем-то спросить. Ей неловко, страшно, мешает радость. Знаете что, говорит она, не глядя на меня. А давайте еще раз прокатимся. Опять я сажаю Наденьку в санки. Опять мы летим в страшную пропасть. И опять при самом сильном разлете санок я говорю в полголоса. Я люблю вас, Наденька. Затем мы спускаемся в третий раз. Я вижу, как она смотрит мне в лицо, следит за моими губами, но я прикладываю к губам платок, кашляю, и когда мы достигаем середины горы, успеваю вымолвить. Я люблю вас, Наденька. И загадка остается загадкой. Но вот наступает март. Наша ледяная гора темнеет, теряет свой блеск и тает. Мы перестаем кататься. Бедной Наденьке уже негде слышать тех слов, да и некому произносить их. Так как ветра не слышно, а я собираюсь в Петербург. Надолго. Должно быть,
навсегда. Как-то перед отъездом в сумерки сижу я в садике и вижу, как Наденька выходит на крылечко. Весенний ветер дует ей прямо в лицо, и лицо у нее становится грустным-грустным. А по щеке ползет слеза. И бедная девочка протягивает ветру обе руки, как бы прося принести хоть раз те самые заветные слова. И я, дождавшись ветра, говорю в полголоса: «Я люблю вас, Наденька».